Всем привет! Совсем недавно приобрел вот такой робот-пылесос и решил записать отзыв. Начнем с комплектации. В комплект у нас входило две запасные щеточки, две уже на самом пылесосе, также док-станция, щеточка, которой мы будем убирать контейнер, дополнительный фильтр, зарядное устройство и тряпочки из микрофибры. Одна запасная, одна уже на самом пылесосе. Также хочу отметить, что пылесос выглядит очень стильно. По диаметру он где-то 30 сантиметров, то есть не где-то, а 30. А по весу не тяжелый, килограмма 3. На лицевой стороне у нас вот такой пункт управления. И отделение, где хранится сам контейнер для пыли, который снимается очень легко. Тут также дополнительный фильтр. Значит, на задней стороне у нас, собственно, две щетки закрученные, сама тряпка легко отрывается. Также отделение, куда заливается вода для влажной уборки. Ну и сама кнопка включения-выключения. Хочу отметить, что колеса у данного пылесоса очень большие. Они прорезинены и с амортизацией, что очень клево. Также хочу отметить, что у данного пылесоса есть временной режим работы, благодаря которому он включается и выключается сам, даже когда у вас нет дома. Также есть приложение, называется Smart Life, где можно установить время работы и также включить вот этот временный режим. И даже если у вас нет дома, он будет убираться и наводить порядок. У данной модели пылесоса несколько режимов работы. Есть автоматический режим и есть интенсивный режим для тщательной уборки в труднодоступных местах. Несмотря на то, что пылесос круглый, он замечательно убирает все углы благодаря угловым щеткам. Такой пылесос очень удобен в квартире, а также в загородных домах, ведь у него есть встроенная функция самосохранения Save Life, благодаря которой он разворачивается, если не видит перед собой пола. По производительности могу сказать, что данный пылесос работает примерно до 3 часов. Хочу отметить, что благодаря контейнеру с водой данный пылесос не только убирает пыль, также хорошо моет пол, тем самым убивая двух зайцев сразу. А сейчас проверим кнопку «Домой». Я нажал кнопку Home и смотрите, он встал на зарядку. Подведя итоги, хочу сказать, пылесос реально экономит много времени, стоит своих денег. В общем, покупкой доволен, рекомендую. Всем спасибо за внимание.